Певица Наташа Королева шокировала поклонников неожиданным поздравлением в день рождения сына. 19 февраля сыну Наташи Королевой и Сергея Глушко Архипу исполнилось 19 лет. Певица опубликовала в Инстаграм трогательное совместное фото с Архипом, а вместо поздравления разместила стихотворение, написанное телеведущей, певицей и юристом Екатериной Гордон. «Когда-нибудь, когда меня не станет на земле, я уплыву на белом корабле туда, откуда никого не вернуть. Мой сын возьмет тетради и пластинки мои. И я смогу с ним говорить о любви. Трудно, но, милый мой, знай одно. Я слежу за тобой. Я тебя берегу. Не жалей ни о чем. Не вини никого. Побеждает любовь, все другое забудь. Побеждает любовь. Побеждает любовь». Поклонники Наташи Королевой назвали стихотворение слишком грустным для такого радостного события, как 19-летие сына.